В исправительных учреждениях УФСИН Чувашии на сегодняшний день содержится более 4000 осужденных. Видов альтернативных лишению свободы уголовных наказаний у сегодняшней системы правосудия немало. Если, назначив наказание в виде лишения свободы, суд придет к выводу о возможности исправления осужденного без реального отбывания наказания в местах лишения свободы, он постановляет заменить осужденными наказание в виде лишения свободы принудительными работами. Принудительные работы – это вид уголовного наказания, не связанный с изоляцией осужденных от общества. Цель такого наказания – ресоциализация осужденных через обязательное привлечение к труду. В Чувашии первый участок, функционирующий как исправительный центр, был открыт в 2019 году. Второй участок теперь открыт в поселке Вурнары. Он представляет собой общежитие, где есть все необходимое. Осужденные будут трудоустроены на Вурнары завод СОМ – сухое обезжиренное молоко. Спасибо главе республики Олегу Алексеевичу. Спасибо именно главе УФСИНа, работе Александру Леонидовичу за то, что мы за кратчайшие сроки именно могли реализовать данную программу. Конечно, пришлось очень плотно и хорошо поработать, но это у нас получилось. В официальном открытии объекта приняли участие председатель Госсовета Чувашской республики Леонид Черкесов, министр сельского хозяйства в республике Сергей Артамонов, заместитель прокурора Чувашской республики Александр Кондратьев и другие официальные лица. Церемония открытия началась с традиционного разрезания красной ленты. Я Федору Николаевичу хочу выразить слова признательности. И Александр Леонидович, ваши, думаю, сотрудники здесь тоже, и кто будет трудиться в этом учреждении, покажут хороший пример другим муниципалитетам и показать пример, как работает это учреждение. И это движение, это направление дальше надо будет развивать у нас республики. Участок, функционирующий как исправительный центр, это учреждение со своим внутренним распорядком, который регламентирован законодательством. Принудительные работы являются альтернативой лишению свободы. 50 человек последующие могут работать именно на этом предприятии. У нас агрохолдинг, это агрофирма «Кольцовка», это завод СОМ, это торговая площадка Белоусово, где мы готовую продукцию продаем. И на этих участках, на этой площадке эти люди полноценно, как гражданские люди, могут работать, получать зарплату, встречаться с детьми, встречаться с матерями, с отцами. Это позволяет увеличить трудовую занятость осужденных. Кроме того, такая практика обеспечивает выплату исковых требований потерпевших. Но на сегодняшний день мы УФСИНу дали список требуемых специалистов именно по заводу СОМ, именно по агрофирме. Там нужны трактористы, водители, твороженицы, мойщицы, грузчицы. Список большой, поэтому этот список уже и К9, Иван Геннадьевич и Людмила Николаевна над этим работают. Мы совместно работаем. Следует отметить, что сейчас государство идет по пути гуманизации наказания. Практика создания изолированных участков, функционирующих как исправительный центр, оказалась успешной и в других регионах.